Какое хорошее бревно. Так греет хорошо зимой. Тепло, хорошо. +3. Грибочки еще даже есть в лесу. В мороженом состоянии. Только разгорается. Глаз алмаз. Учитесь, ребята, выбирать бревна. Вот вон еще бревна есть. Еще раз повторю. Главное, чтобы бревно на земле не лежало. Называется ветровал. Вот как бы так. И будет вам счастье с подвалом.